Сажаем капусту рядом с тыквой. Используем органические удобрения и золу для улучшения состава почвы. Не рекомендуется высаживать капусту и тыкву слишком близко. Соблюдайте дистанцию. Готовим лунки и проливаем их обильно водой. Побег капусты вместе с земляным комом высаживаем в лунку. Засыпаем ямки землей, немного утрамбовываем. Следующая посадка – это тыква. Также готовим лунку и аналогичным образом осуществляем посадку побега. Всю рассаду далее поливаем. Готово! Ждем урожай!